20 марта 2015 года я незаконно пересек границу с Украиной на территорию Российской Федерации с целью продажи пневматического оружия «Воздушка». После этого меня задержал сотрудник ФСБ. Где он задерж... задержал вас? В населенном пункте Нижняя Серебрянка. Это Российская Федерация? Российская Федерация. Что дальше происходило? После этого он меня отвез в отделение погранслужбы. Что происходило в здании погранслужбы? В здании погранслужбы мне сказали, когда мне принесут паспорт, потом меня отпустят. Что он предложил сотрудник ФСБ по имени Сергей? Чтобы я с ними сотрудничал, со службой ФСБ. Как это выражалось? Ну, он мне говорил, чтобы я подписал бумагу. Что в бумаге было написано? Ну, что я соглашаюсь сотрудничать с группой ФСБ число и подпись. То есть вы подписали эту бумагу я где буду... вы соглашаетесь сотрудничать с органами ФСБ с органы... Российской Федерации? Да, да, с органами. Вы выбирали себе какое-то условное имя? Выбрал себе... Президент Гималай. Как сотрудничать? Чтобы я сдавал тех, кто... В смысле, рассказывал? Да. Чтобы рассказал, сдавал тех, кто быков водит, и солдат, которые находятся на территории Украины, населенных пунктов. В каких населенных пунктах? Ну, Шаровка, Александровка, вот еще там вот так Именно Белокуракинского района, Белокуракинского да? Белокоракинского района, да.